Друзья, всем привет! Сегодня мы с вами обсудим очень интересную тему, которая касается практически каждого игрока Diablo Immortal. Это положительные эффекты, которые действуют на нашего персонажа. Что это вообще такое? На что они влияют? Как с помощью них повысить урон и как максимально продлить действие этих положительных эффектов? Друзья, в этом видео мы совсем разберемся. Поэтому устраивайтесь поудобней и всем приятного просмотра. И, друзья, давайте с вами для начала вообще разберемся, что такое положительные эффекты. Как вы видите, я играю за класс Охотник на демонов, и этот класс, кстати, очень сильно зависит от длительности положительных эффектов. Мой урон прямо пропорционален, можно сказать, длительности этих эффектов, поэтому мне нужно максимально завысить этот показатель. Как это вообще понять? Мы можем зайти в умение моего Охотника на демонов, и в моем билде используется умение возмездие и умение залп. И именно вот плашечка зеленая эффект говорит о том, что это умение можно продлить положительным эффектом. В описании видно, что эффект при активации вы на 6 секунд становитесь воплощением мести. То есть на 6 секунд, и кулдаун у этого умения как раз 20 секунд. То есть если я его активирую сейчас, оно будет длиться ровно 6 секунд. Но, друзья, давайте посмотрим, сколько будет длиться это умение у меня. Если я сейчас выйду и нажму обстрел, и мы с вами прям сразу начнем считать. Вот, смотрите, друзья, я специально подготовил секундомер, и вместе со стартом умения я нажму старт. Нажимаем умение, раз, и запускаем наш секундомер. Умение должно длиться 6 секунд, но оно уже длится 7, 8, 9, 10, 11, и вот оно закончилось. Практически 12 секунд. То есть вместо 6 секунд умение у меня длится 12 секунд. То есть у меня бонус практически 100%. Аналогичная ситуация у нас и с камнями. Например, если вы в своем билде используете камни, которые продлеваются действием положительных эффектов, то вы также можете продлить их действие. Берем, например, вместилище мглы. По умолчанию он действует 6 секунд, но в моем билде со 100% бонусом он будет действовать 12 секунд. Ну и, соответственно, я вдвое больше нанесу урон, потому что камень действует вдвое дольше. Аналогичная ситуация у меня и с колоссальной машиной. Но, друзья, есть и камни, на продолжительность действия которых влияют и отрицательные эффекты. Например, это призрачный виток. На этот камень, на его продление влияет как раз отрицательный эффект. И тут, помимо использования специальных камней, например, эликсир печали, который увеличивает продолжительность действия отрицательных эффектов, или, например, сетового комплекта барон, который также на 30% увеличивает время действия отрицательных эффектов, можно прокачивать еще и мощь, потому что увеличенная мощь также влияет на действие отрицательных эффектов. Посмотреть нашу мощь можно в разделе дополнительных характеристик, и здесь посмотреть, какой баф дает моя конкретная мощь относительно того уровня сложности, на котором я играю. Но, друзья, отрицательные эффекты — это отдельная тема, а мы сейчас с вами говорим о положительных эффектах, так что давайте не отвлекаться. И, друзья, конечно же, у себя в телеграм-канале я сделал подробный пост о том, что влияет на продление действия положительных эффектов и какой у них кап. Кстати, если вы еще не подписаны на телеграм-канал DI Tools по Diablo Immortal, то обязательно подпишитесь, потому что там много интересной информации. Более того, дополнительную информацию для этого ролика я получил из комментариев под своим постом, за что я хочу сказать отдельное спасибо всем, кто его комментировал. И, друзья, вы видите сейчас на экране изображение к моему посту, в котором я подробно разбираю капы для положительных эффектов и все способы, как их увеличить. Отдельно я хочу сказать, что изначально я взял эту информацию с сайта Diablo TV, на котором присутствует раздел по капам, но я ее адаптировал, а также перевел на русский язык для того, чтобы сделать этот ролик. И давайте же разберемся, что же влияет на длительность положительных эффектов и какой
у них, у этих эффектов кап. В общем, друзья, длительность положительных эффектов или Beneficial Effect Duration, сокращенно BED, ну или PPE по-русски, делится на две категории. И для их расчета необходимо именно умножить эти категории друг на друга, а не сложить, как делают очень многие игроки. И к первой категории относятся камни. Например, у нас есть специальный камешек, который отвечает за положительные эффекты. Это благословенный камешек. Давайте сейчас быстренько его посмотрим на рынке и разберемся, что он нам делает. Смотрим легендарные камни. Вот как раз этот благословенный камешек. Обратите внимание, продлевает действие на вас положительных эффектов на 4%. Это камень, конечно же, первого уровня. На 10 уровне этот однозвездный камень дает 12% увеличения положительных эффектов, что очень даже неплохо для того, чтобы продлить умения, на которые действует именно продление положительных эффектов. Но давайте не отвлекаться. Также, друзья, стоит отметить, что вы видите, что максимум с этого благословенного камешка можно получить 12%. Но когда мы заходим в поле боя, у нас жестко режутся все эти эффекты. И после штрафа ПВП можно получить только 3,6% из этих 12%. Я честно скажу, что точную формулу перерасчетов ПВП я не знаю, и эта информация с сайта Diablo TV. Ну и, конечно, следующий способ, который относится к первой категории, это перековка, где можно получить до 24% продолжительности действия положительных эффектов. Что это такое? Когда мы подходим к нашему кузнецу, нажимаем на услуги, нажимаем перековать, и мы смотрим, какие именно аффиксы перековки у нас на каждом легендарном предмете экипировки, не на сетовом комплекте. Тут нужно иметь это в виду. Ну и сейчас я на PvE билде, и поэтому у меня в каждом предмете экипировки в перековке есть время действия положительных эффектов увеличено на 2,5%. Максимум, сколько можно получить в этой перековке, это 3%. Можно получить их на 8 предметах, получается 3 на 8, 24%. Ну, вы смотрите, в моем билде я не знаю, есть ли где-то 3%, есть даже 2%. Время действия положительных эффектов на 3% в правой стойке оружия, да, или в левой, это смотря с какой стороны смотреть. Но, если честно, это надо упарываться для того, чтобы вывести здесь 3%, потому что нужно огромное количество либо обычных камней потратить, либо как большое количество ресурсов, чтобы купить специальный камень и для того, чтобы качать именно продление действия положительных эффектов. Но здесь можно реально получить 24, друзья, процента. И обратите внимание, что эти 24% превращаются в 7,2% в ПВП. Итого, после корректировки, если мы касаемся чисто ПВП, мы получаем от благословенного камешка 12% 3,6%, и от перековки, если мы берем максимум 24, 7,2%. Итого мы получаем 10,8%. Ну, то есть коэффициент у нас будет 1,108. То есть на 10,8% у нас будут длиться больше эффекты или умения, которые связаны с положительными эффектами. Вторая категория еще интереснее. Здесь можно получить аж целых 34,5%, ну или 10,3%, если это рассчитывать со штрафом ПВП. И тут, друзья, очень интересный момент. Давайте разберемся, откуда берутся эти 3-4% и что именно их дает. Это относится именно к магическим аффиксам зачарований. И, друзья, если у вас нет этой функции, то значит вы свою экипировку еще не довели до 30 уровня. Давайте посмотрим, как это работает. Обратите внимание, что у Чарси есть такая вкладочка «Зачаровать», если ваша экипировочка достигла 30 уровня. Для начала нужно все предметы легендарные свои довести до 30 уровня. Уже в 3-й раз говорю, чтобы никто не ошибся.
И после этого у вас открывается возможность зачаровывать экипировку. И здесь, друзья, можно зачаровать на 6 или 7,5%. Откуда вообще эти 7,5%? Я об этом, друзья, даже не знал. Ну, давайте для начала посмотрим, какие предметы у меня есть с увеличением положительных эффектов. По-моему, это у меня корпус. Да, видите, продлевает действие положительных эффектов на 6%. И, друзья, это на самом деле максимальный бонус для этого предмета. Также, друзья, мы можем зачаровывать и сетовые комплекты. И, например, на сапогах у меня также есть продление действия положительных эффектов на 4,5%. И это, друзья, очень интересно, потому что если мы поймем, где мы можем ролить эти положительные эффекты, а это у нас шлем, корпус, штаны, пояс и сапоги. Вот эти вот 5 предметов, то вообще непонятно, откуда здесь 34,5%. И тут есть очень интересный момент, который я узнал в комментариях к своему посту на телеграм-канале DI Tools. И один из подписчиков мне написал, что если у тебя предмет 2.1, то есть у него 2 основные характеристики и 1 магическая, то там эта 1 магическая характеристика может быть до 7,5%. Если максимальный, например, крит-шанс 4%, то он может быть 5% на этой магической характеристике. Эта характеристика обычно выпадает с более низким БР, и у нее только 1 магическая характеристика вместо, например, 3 или даже 4, то, в принципе, если ты собираешь чисто конкретный билд для того, чтобы увеличить продолжительность действия эффектов или собрать какой-нибудь мега большой крит-шанс, то смысл в такой экипировке есть. Но на самом деле я считаю, что эти доли процента, они сильно ни на что не влияют. И, друзья, смотрите, получается, у нас есть шлем, корпус, штаны, пояс и сапоги, и из них корпус, штаны и пояс можно наролить аж 7,5%, но практического применения такие проценты они не имеют. Поэтому в среднем мы здесь можем наролить 30%. Ну и если мы вернемся к нашим положительным эффектам, мы будем считать, что максимум в этих магических атрибутов мы можем наролить 34,5% или 10,3% со штрафом в ПВП. И, друзья, тут еще очень интересный момент, потому что следующий способ увеличить продолжительность действия положительных эффектов – это руны тир. На каждой из них можно получить еще 4,5% или 2,7% после штрафа. То есть в сумме 9 превращаются в 2,7. Эти руны достаточно хорошие, я даже использую их, по-моему, в своем билде. Они у нас используются на шлеме и на плечах. Давайте посмотрим. И здесь у меня как раз установленный тир. И, кстати, другие руны, которые можно ставить в шлем и плечи, это от, они тоже у меня есть. Они работают на сокращение кулдаунов. И тоже классные руны. И, друзья, я сделаю в ближайшее время отдельный ролик, который расскажет о том, какие одни из самых интересных рун нужно вставлять в свои билды или иметь в своих билдах для того, чтобы иметь максимальный урон в PvE-контенте. Так что оставайтесь на связи, и между делом хочу сказать, друзья, если вам нравится это видео, то обязательно поставьте ему лайк, это очень помогает развитию канала, ну и сделает мне приятно. В общем, из этих, друзья, 2 рун мы еще получаем 9%. И давайте вернемся к нашей схемке. И тут у нас, друзья, руны дают 9%, но со штрафом 2.7. Ну и следующее у нас сущности легендарной экипировки. Они также могут продлевать действие положительных эффектов. И это все работает без ослабления в ПВП. Например, у других классов есть умения, которые продлевают действие положительных эффектов при активации. И это работает без какого-либо штрафа, когда вы заходите в какой-то PvP-контент. Ну и также, друзья, самый главный бустер положительных эффектов – это сетовый комплект «Желание Витху». Это один из самых популярных сетовых комплектов, и он как раз у меня
есть в моем инвентаре. Я использую 4 предмета, и помимо увеличения длительности положительных эффектов, я, по-моему, еще увеличиваю скорость атаки. Давайте нажмем вот эту кнопочку снизу, чтобы почитать подробнее. Желание Витху. Я использую 4 предмета, и если мы используем 2, то это продлевает время действия положительных эффектов на вас и участников группы на 30%, без какого-либо штрафа. Более того, это действует сверх капа, который, забегая вперед, 80%. Ну а 4 предмета повышают скорость атаки цели на 30% на 3 секунды каждый раз, когда вы применяете умение с положительным эффектом. В общем, это один из самых популярных и самых классных комплектов, который значительно бустует урон у очень большого количества классов. Друзья, напишите в комментариях, используете ли желание Витху в своих билдах, будет интересно узнать, а также пишите, за какой класс вы играете. Ну и давайте вернемся к нашей схемке. И сетовый комплект желания Витху дает нам 30% без ослабления. Итого, после корректировки, если мы сложим все, что мы получили в ПВП, мы получаем 43% вместе с желанием Витху. Итого у нас коэффициент 1,43. То есть с первой категории мы получили 1,108, из второй категории мы получили 1,43. Ну и казалось бы, нужно их сложить и получить, сколько мы получаем в сумме продления действия положительных эффектов. Но это неправильно. Правильно их нужно умножить. Теперь мы умножаем эти обе категории, и это приводит у нас к коэффициенту на 1,108 умножаем на 1,43, 1,584. То есть с помощью такой схемки мы увеличиваем положительные эффекты на 58,4%. А если бы мы сложили эти две категории, мы бы получили меньше 53,8%. 10,8, ну, плюс 43%. В общем, друзья, имейте это в виду при подсчете, сколько у вас есть эффектов, которые продлевают действие положительных эффектов. И очень важно знать, друзья, конечно же, какой же кап у продления действия положительных эффектов. Он имеет ограничение 80%, как в ПВЕ, так и в ПВП-контенте. Но что очень важно, что желание Витху находится сверх капа, и оно добавляется к этим 80%. Достичь того, чтобы у нас было 80 плюс 30 в ПВП, невозможно, но теоретическое продление действия эффектов в ПВЕ-контенте как раз 110%. Ну, если максимально прокачаны без всяких упарываний продление действия положительных эффектов, то в среднем вы можете продлить их действие вдвое, примерно как у меня. И я считаю, что это вполне хороший результат. Друзья, вот такая вот несложная формула и действует в игре Diablo Immortal для расчета длительности положительных эффектов. Обязательно проверьте свои перековки, какой вы сетовый комплект используете. Если уже достигли экипировку до 30 уровня, то обязательно проверьте и свои зачарования, потому что, возможно, на вашем классе продление действия положительных эффектов даст серьезный буст к урону. Друзья, спасибо, что досмотрели это видео до конца. Обязательно пишите в комментариях, что думаете о положительных эффектах, и, возможно, я где-то допустил ошибку, поэтому любые конструктивные комментарии я буду только приветствовать. Ну и, конечно же, проверьте, подписаны ли вы на мой канал, и если не подписаны, то обязательно подпишитесь. Ну и мы с вами увидимся в следующем ролике.